Повторяйте за мной. Честь по чести. Честь по чести. Согласно правилам. Согласно правилам. Как всегда было в прошлом. Как всегда было в прошлом. Хорошая работа. По звуку кажется ничья. Да, одна и та же глубина. Твой слух лучше, чем мое зрение. 100 дукатов ждет того человека, который выиграет в следующем туре. Что скажете? Никого нет? Кто хочет выйти против меня? Вот мои 100 дукатов. Ну? Неужели среди вас нет ни одного мужчины? Есть хоть один смельчак? От имени Венеции я ставлю 100 дукатов и принимаю твой вызов. Я тебя раньше не видел. Может, ты из богатой семьи? Скажи мне, у тебя правда есть 100 дукатов? Я гарантирую. Кто этот человек, Бартоло? Я Сандриго Бембо, сын главного советника. Ты действительно сын главного советника? Сын Бембо? Что ты делаешь здесь, в этой ужасной компании? Я нахожу друзей там, где хочу. Тебе повезло, ты нашел и своих врагов. Я с удовольствием побью тебя так же, как побил бы твоего отца. Честь по чести. Согласно правилам, со времен основания Венеции. Это твой отец, мальчик, и порез моего меча — лишь малая часть моей ненависти к нему. Меч глубоко вошел. Достаточно глубоко, чтобы отрубить бычью голову. Теперь моя очередь. Он обладает силой венецианского палача. Честь по чести. Хорошая работа, Сандриго.